Приветствую вас! Плохой сон может свидетельствовать о многих проблемах со здоровьем, причем как у мужчин, так и у женщин. Это и ряд хронических заболеваний, и предвестник развития нарушений работы многих органов, и психосоматические проблемы, а также депрессии и нервные расстройства. Однако именно мужской храп вызывает у врачей много опасений, особенно такая распространенная его форма, как обструктивное апноэ. Это очень серьезное расстройство. Люди с апноэ на некоторое время перестают дышать во время сна. Когда это происходит, организм будит человека, чтобы он мог восстановить дыхание. Эти множественные нарушения сна мешают хорошо спать, и человек чувствует себя очень уставшим в течение дня. Однако апноэ во сне не только вызывает сонливость. Если его не лечить, это может привести к болезням сердца, диабету и другим долгосрочным рискам для здоровья. В процессе изучения причин такого явления ученые выяснили, что нарушения сна могут серьезно повлиять на уровень тестостерона и кислорода в организме мужчины. Резкое снижение их уровня может привести ко многим различным проблемам, включая эректильную дисфункцию, то есть буквально невозможность заниматься сексом. За время многолетних изучений ученые подтвердили, что тестостерон и кислород важны для здоровой эрекции. Затем исследователи доказали, что стресс и усталость, вызванные плохим сном, могут усугубить сексуальные проблемы. Например, врачи из Центра пневмологии больницы Доностов, Германия, провели в 2008 году исследование связи эректильной дисфункции и апноэ, подтвердили такую зависимость и не смогли установить ее причину. В исследовании приняли участие больше 400 мужчин, которые жаловались на ночной храп. Около 69% из них получили подтверждение диагноза апноэ на фоне снижения уровня тестостерона. Аналогичное исследование 2016 года показало схожие результаты. Врачи обнаружили эректильную дисфункцию примерно у 63% участников, у которых наблюдалось апноэ во сне. Доктор Джозеф Алукал, доцент кафедры урологии и акушерства и гинекологии и директор отделения репродуктивного здоровья мужчин в медицинском центре Лангоуне в Нью-Йорке, собрал данные о том, что приблизительно 4 из 10 мужчин старше 45 лет имеют низкий уровень тестостерона, который связан именно с обструктивным апноэ во сне. Эта проблема затрагивает более 18 миллионов американцев, и ситуация продолжает ухудшаться. Равена Д'Суза, доктор медицинских наук из медицинского центра Университета Техаса в Хьюстоне, уверена, что не только нарушения сна вызывают родение уровня тестостерона, но и наоборот. Эта связь на самом деле взаимна. Низкий уровень тестостерона может вызвать нарушение сна, а нарушение сна – низкий уровень тестостерона. Это может стать порочным кругом. В исследовании, результаты которого были представлены на Американском урологическом совещании в 2012 году, принимал участие 2121 сотрудник правоохранительных органов, ученые намеревались подтвердить связь между апноэ во сне и низким уровнем тестостерона. Около 38% мужчин этой группы показали низкий уровень тестостерона, а у 43% было зафиксировано апноэ во сне. Храпящие мужчины почти на 50% чаще имели низкий уровень тестостерона, чем мужчины, не подверженные ночному храпу. Нормальное производство тестостерона требует спокойного сна, называемого быстрым сном. Со временем нарушение сна также может вызвать повышение уровня гормона стресса кортизона. Высокий уровень кортизона тоже может вызывать низкий уровень тестостерона, отмечает в своих выводах доктор Д'Суза. Большая часть тестостерона восполняется ночью. Постепенное сокращение количества часов сна или ухудшение его качества за счет храпа и апноэ тесно связано с постепенным снижением уровня тестостерона. Исследования показали, что мужчины с низким уровнем тестостерона, особенно пожилые мужчины, как правило, имеют больше проблем со сном. Но как низкий тестостерон действительно влияет на сон, до сих пор не ясно. Спасибо за просмотр. Буду рад, если данная информация была полезной для вас. Ставьте лайк и делитесь своим мнением в комментариях.